Якщо ви не підготували свої сани та лижі ще з літа, саме час зробити це зараз. Тому що сьогодні в програмі Пілігрим ми поговоримо про зимові способи відпочинку. Тож, поки за вікном ще є сніжок, а в календарі ще є зимові дні, ставайте на лижі і відпочивайте активно. Поїхали! Ви особисто любите відпочивати взимку, коли на дворі холодно, сніг, мороз. Дуже мені подобаються зимові розваги, зимові види спорту, але безумовно в поєднанні з теплим кріслом, з каміном, з затишним вогником, кататись на горках, хоч це, і начебто дитяче таке захоплення. Але в душі дорослі всі діти, тому і я велика дитина. Які розваги є взимку? Це влітку можна поїхати до лісу чи на пляж. А взимку більша частина нашого населення на щастя чи не на щастя проводить на дивані перед своїм телевізором? Тому програма Пілігрим всю зиму шукає альтернативи. Ми вже відвідали і заклади культури, це театр, музеї, ляльковий театр. От і сьогодні ми рухаємося далі, з'ясовуємо, які ж є види саме зимового відпочинку, та як можна від нього взяти для себе по максимуму. Поруч зі мною, Олексій. Хто як не він, знає всі е, за і проти, плюси і мінуси зимових видів спорту, туризму, відпочинку. Доброго вам дня! Здравствуйте. Скажіть загальному, як можна проводити час взимку? Як ви це любите робити? Ну Время проводить зимой на мой взгляд інтересніше, тому що зимою є чистий білий красивий снег, який можна по всякому То есть можна поїхати в ліс, погадатися на санках, походить на лижах, а можна відправитися в какое-то далеко путешествие на горнолыжный курорт і провести там весело. Весело там провести час, це лижі, сноуборд, що ще що, що цікавого там можна побачити, що цікавого можна взяти. Ну, я для здоровья, так и для розваги. Ну, на самом деле, горнолыжный отдых он не ограничивается только лыжами или только сноубордами. Любые курорты достаточно серьезного уровня э, предлагают кроме лыж и кроме сноубордов и сноутюбинг это катание на таких круглых плюшевых надувных штуках, как шайбы летом на... за лодками катаются, так вот зимой катаются на таких сноутюбах по специальным трассам и санный отдых. И вот недавно я увидел, что можно и в собачьих упряжках погонять и отдых в термальных водах и аквапарках. Екскурсії, зоопарки, то есть горнолыжный отдых можна совместить з різними видами активності, яка не менее интересны, ніж летом. Скажіть, будь ласка, що реально із зимового відпочинку на Черкащині, що реально в Україні і куди актуально їхати, а точніше, мабуть, летіти взимку за кордон? Хорошо, давайте почнемо з Черкащини. У нас великолепная природа. У нас великолепный рельеф, у нас просто потрясающий город и потрясающее его местонахождение в центре Украины. У нас есть и Днепр. Э, ну, как бы лед, коньки и все остальное. У нас открылся, слава богу, горнолыжный курорт. Не скажу, что он там мирового уровня, но достаточно хорошо, что можно после работы поехать туда и покататься. Это водяники 126 километров от Черкас. На звенегорочении. Для того чтобы покататься самому, например, интересно, красиво провести время, можно поехать в Холодный Яр. Много горок, великолепный лес, регулярно этим занимаемся. То есть приезжаем, костер, шашлыки, берем с собой лыжи, берем с собой сноуборды, самки, пешочком поднимаемся в гору. Пусть это не крутые подъемники, не, ну как бы пешком подъемников нет вообще. Но это очень интересно, это здоровый образ жизни. Ну, честно скажу, вот, наверное, уже лет 7 или 8 каждое Рождество мы выезжаем в Холодный Яр и проводим там целый день. Чи не заважає те, що в Холодному Яру немає про... проїжджених трас уже для лиж? От е... з цього плану, наскільки важко легко кататися на непроїжджених доріжках? Ну, это на самом деле сложно. Ну, как сложно? Э-э, но это следующий уровень после подготовленных трасс. То есть, когда человек уже Очень хорошо стоит на лыжах на сноуборде, как бы уверенно на трассе. Его можно приглашать в не трасс. Но на самом деле с нами ездит много людей, которые никогда в жизни не стояли на лыжах, они катаются на санках, на мешках. Никаких проблем в этом нет. Главное общение с природой и красивый, чистый белый снег. Приятная компания и свежий воздух. Що стосується відпочинку в Україні, то найпривабливішим зимовим курортом є Карпати. Там організовано багато гірськолижних трас, чисте повітря, джерельні води, гармонійна природа. Можна посидіти під відкритим небом у гарячому чані, настояному на травах. Щоправда, якщо плануєте провести там свята, бронювати житло варто за декілька місяців. Найбільш сніжними та заощадливими для гаманця є дні наприкінці лютого, на початку березня. Які ж напрямки є актуальними за кордон Ну, два слова. Що про Україну Насправді гарнолижні курорти є і в Криму. Не сказати, що вони такі великі і такі розкручені, але найп'єтріна плата Крим. Тепло, море, но на самом деле там есть несколько подъемников, хотя достаточно стареньких, но тем не менее такой экзотический отдых себе тоже можно придумать. Сейчас э, стало популярным ехать на Новый год и в Крым, в том числе. Пальмы, море, Ялта, набережная, вино и так далее. И тут же можно там денек другой выехать, подняться в горы, попасть в зимнюю сказку. Но и люди не верят, что в, Карпат... в Крыму зимой холодно. Да, холодно в горах. Зима полноценная, снегу полно, красота. Вот, касательно за границей, ну ездить можно в разные страны. Это очень интересно. Это не так, как летом, но тем не менее, давайте сначала пройдемся по ближнему зарубежью. А, проще всего, проще всего, наверное, нам поехать в Грузию. Виз нет. Прекрасные отношения грузинского народа, великолепные традиции, обычаи, высокие горы. Прямой перелет из Борисполя, теперь уже и Визаир дешевый туда летает. Все способствует тому, что стоит поехать в Грузию. Для этого нужен только загранпаспорт и билет на самолет. И все. Грузины примут, обогреют, покормят, напоят. Ну, у меня об этой стране только самое положительное впечатление. Скажем, рад туда возвращаться снова, снова и снова. Куда еще можно из ближнего такого достаточно доступного зарубежья? Это Болгария. Виза не шенгенская, не такая сложная. В то же время болгарская горнолыжная детская школа считается одной из самых лучших в мире. Болгарская кухня как... Как нельзя лучше подходит нам. То есть там очень большое разнообразие овощных блюд, которые, ну, вот после нашей кухни украинской, они воспринимаются очень спокойно и легко. Это не какая-то экзотика. В то же время достаточно высокие горы, много снега, много циклонов проходит, выпадает большое количество снега. Ну и просто. М Скажем, нет языкового барьера. Вот его нет в Грузии, грузины понимают русский язык. Хотя молодежь уже общается в основном на английском, но более старшее поколение еще помнит русский, и, по крайней мере, вас поймут везде. В Болгарии нет с русским языком проблем, то есть болгары понимают. Дальше интересные курорты Словакии. Туда нужен уже шенген, но это тоже не проблема, в принципе. Есть несколько курортов, и уже словаки начинают предлагать другие виды отдыха. То есть днем покатались на горках, на различных трассах, сложных и не очень. Вечером можно поехать в термальные источники, в аквапарки и просто в развлекательные центры. Там это поставлено на поток. То есть можно покататься и тут же вечером прекрасно провести время где-то в километрах в 20. Дороги хорошие, все хорошо. Идем дальше. Польша. Много курортов. Горы очень похожи на Карпаты. Ну, прямо один в один. Даже некоторые названия с нашими совпадают. Шенгенская виза. Ну, интересно, потому что близко, можно доехать на машине. Но уже выезжая в шенгенскую зону, я бы, наверное, все-таки обратил свой взор на более дальние страны, такие как Австрия, Швейцария, Италия. Может, даже Франция. Чем они захопляют? Ну, это просто косковые краины, але чем они так суте відрізняються? витризнятся? Культурой. Они отличаются сразу же культурой. Если поляки в чем-то на наш похожи на нас, то австрийцы, итальянцы, немцы, швейцарцы – это другие другая национальность, другими традициями, обычаями и культурой. Ну, скажем так, вы попадаете сразу в другой сервис. Вы попадаете в другую, в другую атмосферу, другой э, подход к обслуживанию горнолыжных трасс, другой подход к обслуживанию в местах питания. Ну, в общем, поднимаясь на горку в Австрии, вы можете быть уверены, что наверху вас ждет теплый ресторан. Обязательно, что в хорошую погоду вынесут бесплатные шезлонги, на которых вы можете позагорать, попить чашечку чая, что ваши лыжи никуда не денутся, вы можете смело их оставлять возле подъемника, идти кушать, отдыхать, развлекаться, и потом вы можете быть 100% уверены, что они никуда не денутся. Ну, в Карпатах я бы не рисковал так оставлять свое снаряжение. Вот. При этом национальный колорит, национальная еда. Рулька, свиные ноги, пиво вкуснейшее. Все прекрасно знают, что немцы и австрийцы это непревзойденные пивовары. Многие-многие-многие километры ухоженных трасс. Великолепные горы с красивыми видами. Подъемники работают в любую погоду. Инфраструктура налажена, кругом ездят скибусы. Это автобус, который доставляет вас от дома, где вы живете, или отеля, до подъемников. Зачастую приходится жить ну, дабы сделать это путешествие более бюджетным, приходится жить дальше от подъемников, потому что у подъемников это дороже. Угу. Можно жить дальше и на скибусе бесплатно каждое утро добираться до горки, километров 15-20 и возвращаться назад. Такая дорога займет около получаса минут 40, но ну, это не, не настолько напряжно. И стоит запомнить, что автобусы ходят точно по расписанию. Если написано 8.58, вот в 8.58 закроются двери и он идет. Опять же у нас немножко не так. Дійсно, у нас цього бракує. І ось зараз торкнулися теми бюджетності поїздок. Дійсно, протягом нашої цієї коротенької розмови зрозуміло, що кожна людина з Черкащини може щось для себе знайти, чи вже в нас в області, чи в нашій країні. А все таки, якщо хтось хоче поласувати культурою за, -за кордону, як зробити максимально економною цю поїздку? Якісь практичні вже поради з вашого власного досвіду? Да, можу дати такі совіти. планируйте первое, планируйте свое путешествие заранее. Чем раньше вы возьмете билет на самолет, тем гарантированнее дешевле он будет. Выбирайте бюджет на авиалинии, М -м -м, они дешевле. На самом деле, если заранее озаботиться, можно... Ну вот мой рекорд, поездка в Германию и обратно за 450 гривен на самолете. 450 гривен в обе стороны. Это дешево, это, это реально дешево. дешево, это как на поезде, вот, просто съездить по Украине. Дальше, если есть возможность, выбирайте жилье в частном секторе. Там есть масса предложений, масса апартаментов. Рассчитывайте на цену приблизительно от 20 до 25 евро за ночь в апартаментах. Апартаменты это кровать, ну то есть комната, в которой вы живете, на этаже ванна-туалет и кухня с барной, с, как бы со столовой, где вы можете приготовить сами себе кушать. Это очень немаловажный аспект, потому что если вы живете в отеле, вы вынуждены кушать в ресторане, соответственно, платить за ресторанную еду. Если вы живете в апартаментах, вы можете пойти в супермаркет, которых там предостаточно, цены такие же, как в Украине, на продукты, на некоторые продукты даже дешевле, и приготовить себе ужин сами. Вино дешевле, пиво дешевле. Ну, в общем, советую, рекомендую вот так выбирать. Дальше, как можно еще сэкономить? Выбирайте различные виды скипас. Скипас это билетик на подъемник. Вот за границей очень много разных вариантов. Вы можете выбрать скипас на 5 дней. Он будет дешевле, чем 5 раз по одному дню сразу. Вы можете выбирать на полдня. Вы можете выбирать 3 дня из 5. Ну, то есть масса вариантов. Прежде чем покупать его, ознакомьтесь со всеми вариантами и выберите самый дешевый. Тоже зручно, действительно так. Да. По поводу еще бюджетности. Если вы едете компанией, можно поехать на автомобиле по Европе очень рекомендую перемещаться на автомобиле. Имея машину, даже пусть вы летите на самолете, возьмите ее там на прокат. Это недорого. Если заранее, опять же, заранее этим озаботиться и забронировать в интернете себе автомобиль, можно кататься за 20 евро в день. Ну, плюс бензин. 20-25 евро в день. Это не такие большие затраты, если соберется 4-5 человек, это по 5 евро, по 50 гривен в день, ну ты на колесах, и ты сегодня мы едем в Зальцбург в зоопарк, завтра мы едем в Мюнхен смотреть, скажем, пивоварни Мюнхена, послезавтра мы съездим в Швейцарию, так как это все шенгенская зона, и получив одну визу, вы можете кататься беспрепятственно. Потом нам надоело, мы поехали в Венецию, там всего 200-250 километров по ихним автобанам, это не проблема. Ну, внимательно следите, выезжайте на платные дороги, не забывайте покупать виньетки той страны, в которой вы находитесь. По бюджету могу сказать, что недельное путешествие по Австрии, если заранее озаботиться, вам выйдет ну, 5-6 тысяч гривен. Это вот та цена, которую минимально можно заплатить за такое путешествие. Отже, плануйте поїздку завчасно, обирайте дешевші авіакомпанії, зупиняйтеся у приватному секторі, харчуйтеся самостійно, а не в ресторані. Обирайте зручний для себе варіант скіпасу, подорожуйте на власному авто або орендуйте автомобіль за кордоном. Спортивне спорядження краще взяти з дому, з України. Це також спосіб заощадити кошти. Приміром, в Австрії оренда лиж на одну добу коштуватиме 30 євро, тобто 300 гривень для однієї людини. Тоді як в Україні ті ж самі обладунки можна орендувати за 70 або 100 гривень. Які ваші найяскравіші враження від ваших особистих поїздок? Трошки зі свого досвіду розкажіть, будь ласка. А, ну тут скорее как бы все можно считать экзотикой то есть из, из Грузии вот такой случай когда а, вот мы жили в, в отеле в Гудауре в Грузии на гордышном курорте и мне вечером надо было уезжать и люди которые сидели за соседним столиком ничего не знали и когда вдруг они случайно услышали краем уха что мы разговариваем о том что сегодня мне надо на самолет ночью ментально все столы сдвигаются, накрывается стол, и в течение двух часов сносятся все напитки, а грузины садятся все за стол и меня провожают так, вроде я там ну, сто лет их знаю. Это грузинское застолье, и грузинское гостеприимство невозможно описать никакими словами. Там, ну это, это, это надо попробовать. Ну впечатления были, я был на подъеме еще месяц после такого, таких проводов, так, такого провожания. Из таких э, экзотических вот, впечатлений хороших, это мы ездим в Индию зимой кататься на лыжах, как это не звучит, э, скажем, необычно, все-таки южная страна, но там есть Ямалай, там есть очень высокие горы, там выпадает очень много снега. Это просто какая-то фантастика. Когда ты утром еще катаешься на лыжах, потом садишься на самолет и вечером ты уже купаешься в Индийском океане, который температурой 29-30 градусов, на улице пальмы, кокосы, бананы, ананасы. Это яркие впечатления на самом деле. Однозначно. Так, а насколько в Индии все зручно для туриста, гирсколыжника? Чи там обладнана трасса, чи и э, другие варианты? Вот этого там нет. Подготовленных трасс вы там не найдете. Вы найдете там экзотику. На горнолыжных курортах Индии нет ратраков, никто ничего не готовит. То есть это вот не то, что в первобытные времена попадаем, но для тех, кто не умеет кататься фрирайд, а фрирайд это катание вне трасс по целине, по нетронутому снегу, для тех, наверное, не стоит планировать поездку в Индию. А для тех, кто уже попробовал это, для тех, кто освоился и в Карпатах, и в Альпах, где-нибудь на других курортах кататься в Нитрас, рекомендую попробовать. Интересно. Местный народ, ну вот, Кашмир, это Кашмир, штат Кашмир. Кашмирцы не похожи на нас. Они, это очень такой правоверный мусульманский штат. Они ходят с длинными бородами в своих рясах, вот этих кругом мула, звучит. Ну, Интересно. То есть и при этом они абсолютно дружелюбные они никакой агрессии к тебе ничего не чувствуешь. Я там был трижды, и как бы все всегда замечательно, и со всеми моими друзьями все замечательно. Вы катаетесь, рядом в лесу обезьяны, засыпанные снегом. Ну, красота. И плюс, как бы выезжая уже на такие далекие курорты, есть возможность пообщаться с людьми со всей планеты. То есть у меня там появились друзья из Канады, из Австралии. Мы там катались и жили вместе с американцами, с новозеландцами. А общаясь с людьми из разных стран, ты получаешь очень много нового, много знаний, много впечатлений. Ще однією порадою для мандрівників є вивчати англійську мову. Без неї, зі слів численних туристів, подорожувати просто неможливо. З чим ви можете для себе асоціювати сам процес катання на лижах? От що це для вас? Ну, це моє любиме заняття, напевно, на сьогоднішній день. Ну я можу напевно, його асоціювати з польотом. Хоча вот, літати мені не приходилось как би бы вот, самому. For the we Що планувати треба будь-який відпочинок, навіть якщо взимку вибираєшся в ліс неподалік від Черкас, Тож наостанок для наших глядачів декілька от, уже таких порад досвідченої людини. Як добре спланувати похід у зимову природу? Що з собою треба взяти обов'язково? Що було б добре мати на всяк випадок? Як вдягтися? Ну в такому плані кілька ваших порад. Е -е, смотрите. Есть такая фраза, очень точно подчеркивающая суть этого вопроса. Не бывает плохой погоды, бывает плохая одежда. Обязательно подбирайте одежду правильно. Поход в лес зимой в джинсах это нехорошо. Вы сами замерзнете и отдых вам не понравится. Одевайте непромокаемые куртки, непромокаемые брюки, теплые с утеплителями штаны. Сейчас индустрия позволяет нам одеваться в правильно и тепло. А, сейчас есть такая штука, как термобелье, которое одеваете на тело, и вам тепло и комфортно, и сухо, независимо от того, как, какими видами активности вы занимаетесь. Используйте, пользуйтесь тем, что дает нам цивилизация. А, что с собой стоит взять? Стоит обязательно взять хорошую обувь, желательно не тесную, чтобы ноги свободно двигались и теплых носках вам не было, нога не сжималась. Обязательно возьмите с собой термос с горячим чаем. Это в лесу всегда вам поможет. Если у вас есть горелка, это приборчик такой, который с газовым баллончиком, можно спокойно в лесу, натопив снега, приготовить себе чай или кофе. Берите ее. Если вы отправляетесь надолго, обязательно возьмите с собой запасную одежду. То есть дополнительную какую-нибудь кофточку, флисочку, пуховочку, пуховую жилеточку, там какие-то рукавицы, не перчатки. В перчатках бывает, многие люди не понимают, что в городе плюс 5, а даже в Черкасах в Сосновке может быть и 0, и минус 2, и при этом ветер. И как-то легкомысленно к этому относятся. Тонкие перчатки вы замерзнете, возьмите с собой рукавицы, варежки. Тогда все будет хорошо. Возьмите с собой, если вы отправляетесь опять же в какое-то путешествие, такое вот, ну, в холодный яр, например, на день, возьмите на всякий случай фонарик, возьмите на всякий случай спички. Мало ли что, заблудились, потерялись, ну, всякое бывает. Э, в принципе, все. Отправляясь в далекие путешествия, стоит иметь с собой посуду, потому как не всегда можно там... Найти, а взяв з собою горілку термос заварочку з чаєм. Ви завжди можете собі приготувати тепле питье. Це важно. Поради мандрівникові взимку. Добирайте теплий зручний одяг, а також зручне взуття. Візьміть з собою термос, теплий одяг про запас, рукавички, ліхтарик, сірники, посуд для приготування їжі. Втілюйте в життя наші ідеї, мрійте, мандруйте, будьте активними. А я сподіваюся, що і разом з програмою Пілігрим ми ще не раз станемо на лижі. На цьому все зустрінемося з вами рівно за тиждень. Щасти вам!